Всем привет, с вами я, Егор Помидор и Рома. И мы сегодня отправляемся на заброшки. Вот первый дом. Кровать. И еще так вывеска с днем рождения. Тут шприц еще. Где? Вон. Нифига себе. Не, пошли в другой дом. Да. Офигеть. Здесь, походу, всякие... Нарики. А? Нарики. Угу. А, вон пошли в тот. Мне показалось, там храпит кто-то. Тебе тоже? Может, не показалось? Вот. Мы заходим в этот дом. А здесь чисто, смотри. Здесь как будто живет кто-то. Вон еще вода какая-то. Дошек. Вон там дошек. Где? Вон там в банке картошку дошек. Вечно деревья. И вот что-то шмотки какие-то. Может, здесь маньяк живет. Земляника. Клубника, что ли? Егор. А. Клубника это? Клубника. Клубника или земляника, да? Ну, это земляник поменьше. Значит, клубника. Какие-то детские какие-то. Не нравится что-то здесь все мне. Может, дальше тогда пойдем? Короче, сейчас мы едем на то место, где мы были вчера. Еще раз. А? Что? Ай! Короче, я упал сильно. Сейчас мы идем смотреть что-нибудь еще. Короче, здесь рельсы. Там никто не ездит. Да, они заброшены. Ржавые. Короче, мы приехали как будто на какую-то речку. Вот такое здесь озеро. Маленькое. Может, мы летом снимем видео, как мы здесь рыбачим. Мы сейчас поедем в магазин и будем кататься там. Мы разожгли вот такой костер. Прикольно. А все, там уже палочки зажглись. Подуй, подуй. Короче, сейчас мы сидим, будем есть каравай, да. Ну и потом уже буду снимать, что когда поедим. Короче, давай пока. Все, короче, он сказал пока. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.